В маленьком доме на окраине города, в тусклом свете одинокой свечи, сидела Анна. Сегодня ей исполнилось 80 лет. Казалось бы, дата значимая, но в комнате стояла тишина, нарушаемая лишь приглушенным тиканьем старинных часов на стене. Она провела рукой по краю фарфоровой чашки с уже остывшим чаем. Когда-то этот дом был полон смеха, гостей, разговоров. Теперь же лишь шепот ветра за окном напоминал ей о том, что мир за его пределами все еще существует. Анна провела всю свою жизнь с Виктором. Их союз был крепким, проверенным временем и трудностями. Они пережили вместе многое: голодные времена, тяжелые годы перестройки, рождение детей, счастливые и трагичные моменты. Но год назад Виктор ушел. Тихо, во сне. С тех пор дом, некогда наполненный теплом, превратился в пустую оболочку прошлого. Она привыкла к одиночеству, но сегодня оно ощущалось особенно остро. Раньше на ее дни рождения собирались все: дети, внуки, старые друзья. Сейчас никто не пришел. Ее сын, Алексей, давно переехал в другой город. Работа, мама, столько дел. «Обязательно встретимся позже», — говорил он в последних телефонных разговорах. Дочь, Марина, тоже редко звонила. У нее своя семья, заботы, проблемы. Анна не винила их. Она понимала, у каждого свой путь, свое время. Но от этого не становилось легче. Женщина посмотрела на старую фотографию, стоявшую на полке. На снимке они с Виктором были еще молодыми. Ей 20, ему 22. Смеются, обнимаются. Тогда они думали, что у них впереди целая вечность. Анна провела пальцем по стеклу, словно пытаясь прикоснуться к прошлому. «Если бы ты был здесь», — прошептала она, и комок подступил к горлу. За окном завывал ветер, качая ветки старого дуба. Было что-то тревожное в этом гуле, что-то непонятное. Она невольно поежилась и посмотрела на дверь. Вдруг тишину прорезал звук. Тихий, но отчетливый. Тук-тук-тук. Анна замерла. Кто мог прийти в такой поздний час? Анна замерла, ее сердце забилось чаще. Она резко подняла голову и посмотрела на дверь. Тук-тук-тук. Этот звук показался ей нереальным. В последнее время никто не приходил к ней без предупреждения. Да и вообще, кто мог вспомнить про ее день рождения? Или это просто случайный прохожий? Она осторожно поднялась с кресла, стараясь не делать резких движений. Ее суставы ныли от возраста, но сейчас она не обращала на это внимания. Напряженность заполнила комнату. Она прислушалась. Тишина. Анна шагнула ближе к двери. «Может, почудилось?» Подумала она, но в глубине души чувствовала: нет, это был не просто звук. Она вспомнила, как когда-то, много лет назад, таким же образом кто-то постучал в их дверь. Тогда был 1963 год. Они с Виктором только переехали в этот дом, молодые, счастливые, полные надежд. В тот вечер к ним неожиданно пришел его друг детства, которого считали погибшим на войне. Она помнила, как Виктор замер тогда, не веря своим глазам. Как они обнимались, плакали, вспоминая прошлое. Как долго сидели за столом, разговаривая, будто пытаясь наверстать потерянные годы. Тук-тук-тук. Звук повторился. Анна вздрогнула. Она глубоко вдохнула и, наконец, потянулась к дверной ручке. Ее пальцы дрожали. Ей казалось, что за дверью стоит кто-то, кого она давно потеряла. Ее сердце говорило ей: это важно. Она медленно повернула ключ в замке. Дверь слегка заскрипела. Но когда она ее открыла, перед ней никого не было. Лишь пустая улица, залитая тусклым светом уличного фонаря. Ветер лениво гнал по земле опавшие листья. Анна замерла в растерянности. «Я схожу с ума», — подумала она. Но тут ее взгляд упал вниз. На пороге лежал старый, потрепанный конверт.
Она наклонилась, подняла его дрожащими руками и рассмотрела поближе. Бумага была пожелтевшей, как будто письмо пролежало долгие годы в каком-то укромном месте. На лицевой стороне, небрежным почерком, было написано: «Анне. Личная точка». Она почувствовала, как у нее пересохло в горле. Этот почерк, она узнала бы его среди тысячи других. Это был почерк Виктора. У нее закружилась голова, и она сделала шаг назад, вцепившись в косяк двери. Как? Это невозможно. Виктора уже год как нет. Она села прямо на пороге, держа письмо в руках. Ее пальцы дрожали, когда она осторожно разорвала конверт и достала лист бумаги. Она развернула его и начала читать. «Моя дорогая Анна, если ты читаешь это письмо, значит, меня уже нет рядом. Я знал, что однажды настанет день, когда ты почувствуешь себя особенно одинокой. И я хочу, чтобы ты знала, ты никогда не будешь одна. Даже если меня нет рядом физически, я всегда с тобой в каждом нашем воспоминании, в каждом рассвете, в каждом шорохе ветра за окном. Я люблю тебя. Всегда. Твой Виктор. Анна не смогла сдержать слез. Они текли по ее щекам, пропитывая пожелтевшую бумагу. Она крепко прижала письмо к груди. Ветер за окном неожиданно стих. Будто сама ночь прислушалась к ее тихому плачу. Анна сидела на пороге своего дома, держа в руках письмо Виктора, и слезы бесшумно катились по ее морщинистым щекам. Она перечитывала каждую строчку снова и снова, словно боялась, что текст исчезнет, как мираж. Но как? Как это письмо оказалось здесь, спустя год после его ухода? Она подняла голову и огляделась. Улица была пуста. Ветер больше не бился в окна, не гнал сухие листья по земле. Все замерло. Возможно, кто-то просто нашел это письмо и решил передать ей. Но почему именно сегодня? В день ее 80-летия. Анна глубоко вдохнула. Она всегда верила в знаки, в неслучайные совпадения. Может, Виктор действительно нашел способ напомнить ей, что она не одна. Она осторожно встала, опираясь на косяк двери. В руках все еще сжимала письмо, как нечто бесценное. Ее ноги дрожали, но внутри разливалось теплое чувство. Она вошла в дом и закрыла за собой дверь. Стук. Она резко обернулась. Нет, это был необычный стук в дверь. Это был звук с кухни. Шум, который издает фарфоровая чашка, когда кто-то осторожно ставит ее на стол. Анна застыла. В кухне никого не могло быть. Но когда она осторожно заглянула туда, сердце у нее остановилось. На столе, прямо напротив ее кресла, стояла чашка чая. Горячего. Пар еще поднимался над поверхностью янтарной жидкости. Анна медленно подошла к столу и увидела рядом с чашкой знакомый предмет. Часы Виктора. Те самые, которые он носил всю жизнь, а потом передал сыну Алексею после своей смерти. Но как они оказались здесь? Ее руки задрожали. Она села за стол и осторожно коснулась часов. Они тикали. Анна прикрыла глаза. В голове всплыли воспоминания, как они сидели здесь с Виктором, как он каждое утро заваривал ей чай, как улыбался, протягивая чашку. «Ты никогда не будешь одна. Ее губы задрожали, но это была не грусть. Это было чувство, которое сложно объяснить словами. Она взяла чашку в руки и сделала глоток. Теплый чай согрел ее изнутри. За окном снова завыл ветер, но теперь его звук не казался ей пустым и одиноким. Анна посмотрела на письмо, которое лежало рядом с часами. В этот момент она поняла, Виктор сдержал свое обещание. Она больше не чувствовала себя одинокой. Привет, друзья! Если вам нравятся трогательные истории, полезный контент и моменты, которые оставляют след в сердце, не забудьте подписаться на наш канал. Подписавшись, вы всегда будете в курсе новинок,
получите доступ к эксклюзивному контенту и станете частью потрясающего сообщества.